Ты говоришь мне, только жди, и я дождусь. Дождусь сквозь бури, сквозь дожди, сквозь испытания. Ты говоришь мне, только жди, и я вернусь, и состоится долгожданное свидание. И я дождусь тебя, ты только доживи, ты уцелей в борьбе со страшной, лютой смертью. У нас с тобой еще так много впереди, дай Бог тебе не быть израненным картечью. Дай Бог тебе душевных сил и доброты, чтоб не озлобилось твое большое сердце. Я знаю, ты устал от ужасов войны, но никуда с передовой пока не деться. Я знаю, ты так хочешь поскорей домой, чтоб тишина вокруг и не слышны разряды, но по тревоге ты опять уходишь в бой, где до предела раскалились автоматы. Как ты устал от одиночества ночей, от пуль шальных и от атак враждебных дронов, как ты устал от серых темных блиндажей, как ты устал от изобилия патронов. Ты не волнуйся, я дождусь тебя, родной, пусть мне сейчас не по себе и одиноко, а ты придешь с седой усталой головой и скажешь: здравствуй, извини, что я так долго. Я буду ждать тебя, невзгодам всем на зло. Пусть ожидание мое тебе поможет. И я молюсь, смотря в открытое окно, там вечер сумраком остывший день тревожит. А я дождусь, когда придет рассвет, и ты придешь живой и невредимый. Когда так ждешь, то смерти просто нет. Я жду тебя, и я дождусь, мой милый.